Муж мало того, что храпит во сне, так еще орет, можно сделать, кроме как придавить подушкой. И вообще он не виноват, ваш муж, тем, что он храпит, так уж обстоят дела, он вам еще пригодится, подушкой не надо. Пройдите обследование у сомнолога, исключится апноэ, да, основная задача, и дальше будет предложен один из множества способов коррекции храпа, хирургические и несколько нехирургических. У меня есть подробные посты на эту тему и рилсы. Подписывайтесь на меня и будете знать, каким образом и мужа сохранить, и от храпа избавиться.